мне нравится рыбалка, мне нравится жизнь в лесу, мне нравятся дальнобои, это про дальнобойщиков. Ты до сих пор на них? Я смотрю, но только не на этого, не я отписался от этого дебила, уже не смотрю его. А в целом такие вот у меня интересы. Интервью, очень сильно нравится мне интервью. И мне нравятся еще каналы тематические про авиакатастрофы. Вообще у меня мечта была, я надеюсь, она сбудется когда-то, получить PPL, Private Pilot License. Это занимает 3 месяца, это стоит 3 копейки, ну, по сути, не так уже дорого, там 10 тысяч долларов, ну, для меня. Образно говоря, недорого, ты получаешь лицензию пилота. Я вот смотрю все на авиатематику.